Добрый день. Добрый что? день. Что случилось? Да вот смотрим не сотрудники, не сотрудники. Вроде машина не, сотрудники служебная. Какие вопросы? Задавайте. разрешили? Что именно? Нести службу на частном авто. Мы не несем службу, молодой человек. мы еще не начали нести службу. А что вы делаете? Э -э зачем это вам? Мы будем нести службу по обеспечении безопасности охраняемого лица. Ждем команду. Ждем а команду. -а -а. здесь? Ждем старшего, который нам дал указание, ну мы с вами постоим, подождем. Скажите, а вы могли бы составить протокол на водителя данного транспортного средства? Хорошо. Почему бы с Нарушение правил дорожного движения. Пункта 15.10. Мы отъехали от 10 метров. Вы думаете, тут 10 метров? Тут и 6 метров. ради принципа Ради принципа, Вы говорите, что вы тут стоите и ждете команду. А мне говорят, что вы тут стоите и тормозите автомобиль. Не водители, водители мне позвонили, сказали, что вы стоите... Во-вторых, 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 вы стоите... Конечно. А вы почитайте на сайте у себя, на ГАИ, сайт официальный ГАИ. Если вам... Давайте я даже это засниму, говорите. И подавайте на меня в суд. Я в суд не подаю, но мы не работаем, мы ждем команду старшего. Когда вот Смотрите, будет, согласно закону о я... милиции, статьи 3, ну, пожалуйста, работа милиции является гласной. Нарушение это прекратите, либо составьте протокол на водителя. Продолжение Я бы На тебя-то за Ну, надо снимать, я сейчас ищу. Что? Мы ждем еще раз старшего, снимать не надо. Нам поставить старший задачу и будем работать, когда приедет старший. А кто у вас старший? Сейчас приедет старший. Ну, 6.51. Да, вы знаете, какой пенсионер тут приезжает? Кто? Охраняемое лицо. Поэтому мы ждем команду. Ну, какое охраняемое лицо? Я тоже охраняемое лицо. Вы же меня охраняете? Не должны? Как это не должны? Вы давали мне присягу. Конечно, присягу. Ну, а говорите, что не должны меня охранять. Вы с городского или вы с районного? С районного.